Здравствуйте! При выборе дымохода для печи или котла покупатели порой совершают ошибки. Мы собрали топ-10, которые хотим вам сегодня рассказать. Меня зовут Даниил, с вами компания Народный Камин. Поехали! Ошибка номер один – не использовать сэндвич-трубу. Многие рассуждают так: зачем мне эта дорогая сэндвич-труба? Я засыплю побольше керамзита в потолок, и у меня будет надежная изоляция. Но ключевое заблуждение в том, что сэндвич ставится не для термоизоляции. Основное предназначение сэндвич-трубы – это препятствие образованию конденсата внутри трубы. Если рассказывать коротко, то дымовые газы, выходя из печи, имеют определенную температуру. Поднимаясь по дымоходу, они остывают и могут достигнуть точки росы, температуры, при которой газы снова превращаются во влагу. А влага вперемешку с продуктами горения образует легко возгораемый криозот. Обратите внимание, легко возгораемый. Сэндвич-труба же, как термос, не дает дымовым газам остыть и сохраняет их температуру до самого оголовка. Поэтому подумайте дважды, прежде чем отказаться от покупки сэндвич-трубы. Ошибка номер 2. Неправильный выбор стали. Возможно, вы не знали, но нержавеющие дымоходы делаются из разных марок стали. AESI 439, AESI 316 и другие. Марки стали отличаются друг от друга по свойствам, по температуростойкости и кислотостойкости. К сожалению, порой дымоход покупают без привязки к этим свойствам стали. В итоге получается, что дымовую трубу либо разъедает конденсат, либо она быстро прогорает. Соответственно, для правильного выбора дымохода нужно отталкиваться от дровяного прибора, а точнее от температуры дымовых газов. У банной печи это 500-600 градусов, у отопительной 300-350, у котла 150-200. Подробнее о том, как правильно выбрать дымоход и не ошибиться, мы рассказали в ролике на нашем канале. Ссылочка в правом верхнем углу. Следующая ошибка – неправильный выбор утеплителя. Помимо того, что дымоходы отличаются друг от друга маркой стали, они еще отличаются и утеплителем в сэндвич-трубе. Это может быть как вата, которая выдерживает 400 градусов Цельсия, так и насыпной утеплитель, который выдерживает 1200. И может получиться, что установив сэндвич-дымоход с невысокой температуростойкостью, например, на банную печь, вата внутри трубы может достаточно быстро спечься, и ваш дымоход выйдет из строя. На нашем канале есть тест утеплителей, которые используются в сэндвич-трубах, и рекомендуем вам его посмотреть. Ошибка номер 4. Кустарная технология производства. Дымоход можно купить не только в специализированном печном магазине, но и у дяди Коли в гараже, причем дешевле. Но сможет ли он обеспечить качество? Существует 4 технологии производства дымоходов. Это лазерная сварка, тик-сварка, точечная сварка и простая сцепка металла. Минус последних двух технологий в том, что во время эксплуатации сталь просто может разойтись. К сожалению, при кустарном производстве чаще всего используют именно эти две технологии. Следующая ошибка – это делать дымоход высотой менее 5 метров. Такая цифра – это не чья-то выдумка, а норма, которая прописана в своде правил отопления, вентиляции и кондиционирования за 2013 год. Если же сделать дымоход ниже, то вы можете испытывать проблемы с тягой. Ваша печь просто может дымить. Кстати, если вы испытываете проблемы с тем, что печь поддымливает, рекомендуем посмотреть наше видео 9 причин, почему это происходит. Ссылочка опять же в верхнем углу. Ошибка номер 6. Делать дымоход изогнутым, а не прямым. При монтаже печи уже в готовый дом часто дымоход может попасть в балку либо в кровельную стропилу. Для их обхода используют отводы. Но отводы – это уязвимые места. При горячих дымовых газах температура на них увеличивается, а при холодных еще сильнее остывает. Соответственно, ваша труба быстрее выходит из строя. Вот посмотрите наглядное видео. Дымоход на втором этаже. Фланец 40. Дымоход 50. 9. 57. 60. 60. Фланец 45. Следующая ошибка – не обращать внимания на попадание стыков в перекрытие. Современные дымоходы – это модульная конструкция, то есть они собираются из нескольких элементов по принципу лего. И стыки – это уязвимые места, температура на них всегда выше. Чтобы избежать эту ошибку,
Мы в компании делаем чертеж, где смотрим, чтобы стыки обязательно не попали в перекрытие. Если вам нужен профессиональный расчет дымохода, то пишите или звоните нашим специалистам, ссылочка в описании к видео. Ошибка номер 8. Не делать изоляцию в перекрытии. Возвращаемся к сэндвич-трубе. Многие ошибочно полагают, что раз купил сэндвич, значит термоизоляция ему уже не нужна. Однако такой дымоход все равно нагревается и даже выше 100 градусов. Так, решили проверить потолочную разделку на банной печи. Вот есть нюанс. Вот дымоход, вата уже обуглилась. Вот балка, расстояние. Хотим проверить, какая у него температура. Можно здесь подавать вместо каменки. Ну и при этом запашок. Да, запах Да? клеевой. Ой, да. Ну-ка. Поэтому не сделать термоизоляцию в перекрытии вокруг сэндвич-трубы будет ошибкой, которая может привести к пожару. Следующая ошибка – поставить на крыше после сэндвича голую трубу. Опять же, думая, что сэндвич нужен для термоизоляции, многие решают сэкономить и ставят после сэндвича на крыше обычную одноконтурную трубу. В итоге получается, что на участке такой трубы дымовые газы резко остывают и образуется большое количество конденсата. Ваша труба моментально зарастает сажей. В лучшем случае ваша печь начинает дымить, а в худшем возникает риск пожара. И ошибка номер 10 – это не чистить дымоход. Труба, как и любое другое техническое изделие, требует обслуживания. То есть ее необходимо осматривать и чистить, и делать это нужно раз в год. Для профилактической очистки используйте имеющиеся в продаже порошки, но если требуется капитальная чистка, то в помощь вам ерши, а также услуги трубочиста. Если вам есть что добавить к 10 ошибкам при выборе дымохода, которые мы перечислили, пишите их в комментариях. А с вами был Даниил и компания Народный Камин. Пока!